Привет! Мы снова играем в Home Flipper. Ну и поехали. Так, мне дали деньги за то, что я сделал все как положено в прошлой квартире. Как вы можете видеть, я тут сделал офис, но и все остальное у меня пустое. Да. Ну ладно. Какие там следующие заказы? О, 8000. Ага, затопленный дом, походу. Ё-моё. Давайте стекло. Сразу же убираем мусор. Вестибюль. Замене предохранители. Где? У них, походу, потоп был. Затопили. Либо они кого-то затопили, либо их затопили. Погодите, мне нужно вернуться сюда. Вот, заменю предохранители. Ё-моё. Погоди. Все, включил. Продать всякое барахло, это на изи. Еще плюс мне бабки дадут. Вот это вот уберем. Вот это вот тоже. И вот это вот. Так, все. Очисти от грязи. Запросто. Вот это вот еще. Спасибо за монетки. Я буду называть их F-ками, потому что на них нарисовано F. Так, еще где есть? Вот тут вот. Две, нет, даже 3 грязи. Отлично. Уберу тепло где? Подвал. Это подвал. Да, это подвал. Я так понимаю, в том решении у меня было бы убирать стекло или же убирать насекомых. Извините, но убирать насекомых я и не хочу, лучше стеклышко уберу. Надо что-то продавать.
Мне за все это дали 1005. Надеюсь. Дадут продавать. Вот это вот. Это. О, это тоже. Подвал 2, убери стекло. Окей. Ачивки мне дают бабки. Ну и эвки. Так, вынести мусор. Где мусор? Вот мусор. Ящички продать надо. И от грязи почистить. Какой дурак хранит в подвале рояль? Это ведь рояль, да? Пианино выглядит по-другому. Еще вот это вот надо убрать. Стекло, коридор 2. Подвал 4, подвал 3, подвал 5. Типичные части в играх. Подвал 2, подвал 3, подвал 4, подвал 5, подвал 6. Финальная часть подвала. Продать. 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 Почистить от грязи. Окей. Некоторые вещи кажутся такими, будто их нельзя отстирать, но их можно. Походу тут предыдущий ремонтник уже позаботился. Ну или же они сами. Опа, плюс 25. Неплохо, неплохо. Эфок, плюс 25 эфок. А эфки нам нужны, чтобы улучшать вещи, ну и открывать новые вещи. Ну то есть... интересно, конечно, играть. Ну и типа улучшать швабры и открывать там, например, компьютер, сейф, забор и т.д. и так далее. Вот для этого нужны эфки. Где что, где кого, где еще грязь. Нашел. Еще грязь. А подвал 4, окей. И второе стекло. А, тут 6 мусора, офигеть. Ну ладно. Все вынесу. При этом мне за это заплатят 8000. А за такие деньги я могу и сам убраться.
Подвал 5. Так, это вообще коридор 1. Ой, ё-моё. А тут еще страшнее. Что тут вообще делать? Мама бы тут не помешала устроить капитальный ремонт. Походу, они скоро позовут меня сюда делать капитальный ремонт. Я так понимаю, да? Я все-таки завершу до конца. О, наконец, мои самые любимые. Можно что-то продать. Ведерки. Да, походу, он ничего даже и не пытался красить. Вот это вот. Давай, стирайся. Умывайся, вода. Или что это, отбеливатель какой-то. Кто-то отбелил воду. Теперь она такая белая. Что белое-белое? Прибелые. Угу. Еще 2 грязи. Вот это вот и... Вот это вот. Я закончил. Так, ладно. Понятно. Понятно. Мне еще потом зачислят зарплату мою, да? Угу. Сколько, блин? Нет, спасибо. Давай. Если он мне заплатит 12 тысяч. Надеюсь, работенка не будет очень пыльной. Беру свои слова назад. Выпустите меня отсюда. Так. Вот это вот. О. Что зашпаклевать стены? Шпаклевка. Берем гладис. Шпаклюем. Обираем шпаклевку. Шпаклюем. Обираем, но не до конца. Нельзя обмануть игру. Понятно. Ладно. Эмульсионная краска чего? Храмная. Окей. Сейчас тут все покрасим. Угу. Еще одну баночку куплю. Сразу же. Потому что я знаю то, что мне не хватит
на все. Отлично, красим дальше. Потолок красить не надо, и это хорошо. Ладно, красить придется довольно-таки долго. Мне кажется, вам это не будет интересно, так что опустить время. Ладно, отлично. Так, замени выделенные предметы. Окей. Очаг подготовленный. Да. Зал, вымой окна. Окей. Сейчас вот это вот все продам. Зал. А остальные баночки я оставлю на случай вдруг пригодятся. Кстати, я даже не знал, что в этой игре есть онлайн. Да, типа ты можешь играть вместе со своим другом и ремонтировать дома. И свой офис также делить. Надо как-нибудь уговорить своего друга поиграть вместе со мной. Хотите, чтоб я поиграл со своим другом в Home Flipper? Если честно, я да. Нужна еще шпаклевка. Гладис. Не Гладис, а Гладос. Так, и последняя шпаклевка. Вот. Эмульсионная краска тонированная. Какая нужна? О, тонированная. Окей. Вам тоже снова не будет интересно смотреть, как я тут все рисую, так что отлично. Так, сегменты Так, вымой окна. Сейчас. Продать. Да. Это тоже. Так, вот это вот тоже надо продать. Это я конфискую. Оно мне пригодится. Пригодится. Сколько ты стоишь? 5000. 1000. Ага. Где тут мусорка вообще, блин? Во, все. Вот там не место современного искусства, там просто какая-то непонятная каша нарисованная. А тут Мона Лиза нормальная. Все так. Вымыть окна, да. И окна тоже почищены.
Так, помыть от грязи. Это я запросто. И всего лишь тут 7 грязи. Ага. Да, этот дом стоит дороже, чем мой дом. То современное искусство стоит дороже, чем мой офис. Так, зашпаклевать стены. Окей. Шпаклюем. Угу. Я не хочу еще покупать Глэдис. Нет. Южаника. Что за южаника, блин? Так, давайте. Что это за южанина? Южанина. Выглядит приятно. Я продолжу свое дело. Уху, я закончил. Все, смотрите. Через 4 часа мне придет моя зарплата. Уху. Так, что у нас там дальше? Не, у меня нет таких денег. Так, смотри. Да, можешь. Надеюсь, ты мне быстро пришлешь мою ЗП. Да. Ничего личного, бизнес. Все. Готово. Все. Все, спасибо. Вынести мусор. Так, сколько? Спальня, ванна и все. Ну ладно, думаю, быстро справлюсь. А знаете, какой магией я еще обладаю? Сейчас я по щелчку пальца очищу тут все комнаты. И... Хоба! Теперь мне нужно тут все продать. Когда я имею в виду все, это означает абсолютно все. Прям все при все. Мне сказали продать. Конечно, приятно все это убирать. Причем денежки капают на мой счет. Что еще? Вот часики дорогие. И что еще? И цветочек.
Вытираем окошки. Потому что кошки... Потому что кошки что? Я не знаю, что кошки. Я просто сказала, говорю. Да, без шпаклевки тут, конечно, не обойти. Ну ладно. Чистим, чистим, чистим. Вот этот вот весь мусор. Угу. Еще 4 грязи есть. Раз. Два. 3. Ага. Нашел тебя. Не, я сюда хочу. Продавать. Продать. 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 Слушайте, а может быть вообще хату продать их? Если они мне сказали все продать, то я все продам. Тем более эти деньги мои. Вымыть окна, да, без проблем. Оба, я самый быстрый чистильщик окон на Диком Западе. Почистил. Теперь почистить от грязи. Хорошо. Это... Продолжаем. Чистим. Чистить. Чистить, чистить, чистить. А без этой мебели эта комната не выглядит такой противной. До классик. Yes. Все отлично так. Теперь европейская. Ага. Подключаем, завинчиваем все болтиками. Болтики, еще болтики. Сами разъемы и болтики. Так, еще что? Вентиляция. Вот, двойная. Да блин, не это. Погодите. Нет. Да. Все отлично. А в гостиной до сих пор трэш. Так что всем привет, я пришел тут все продавать. И тут нужно зашпакливать, даю мою. Придется покупать Глэдис. А где? Где нужно шпаклевать? Где? Где ты? Дырка вонючая. Ага, нашел. Теперь тут нужно все продать. Абсолютно все.
Ничего себе, сколько у вас стоит рулон туалетки? 50 баксов за рулон туалетной бумаги. Я ни за что не перееду жить в Америку. Там, конечно, Не, я все понимаю, то, что это игра и т.д., но... Удивительно. Лампочка продать. И хотите прикол? Вот, тут вообще нету никакого освещения. Сейчас мы исправим. Этот до... Ну, поставим мы сейчас, короче, до классик. Вот, смотрите, тут вообще нету лампочек, да? Я чё ли управляю солнцем? Классно, блин. Хочу посидеть в темноте. Я не любитель людей. Я хочу посидеть в темноте один. Да. Отлично. И ну вот эту вот вентильку. Ну, вентиляцию. Ну, вы поняли меня, короче. Так, швабра. Я знаю карате. Так, а сколько серия уже длится? 32 минуты, ничего себе. Я думаю, я могу еще поснимать. Вымыть окна. Ага. Отлично. Превосходно. Изысканная. Окей. Так, гостиная, зашпаклевать стены. Но я все-таки приду сюда и зашпаклюю вам тут все стены. Где? О. Цель зашпаклевать абсолютно все. Все при все. Все при все при все. Я местный маг-волшебник. Нет. Меня развели на деньги. Теперь мы знаем то, что вот этой шпаклевки может хватить только на 5 дырок. Бледно-оранжевая. Окей, так. Европейская. Да. Ой, ё-моё. Вторая европейская. Угу. Сделали. Дальше двойная европейская. Угу. Закручиваем. Закручиваем еще раз. Ставим и закручиваем и снова. Третий раз. Слишком много закручивания, я так многого не выдержу. Я умер.
можете кушать сосиски без меня. Ну, потрачу я тогда довольно много. Вот еще вентиляция. И выключатель, переключатель, мне все равно, называйте как хотите. Есть же еще тройные переключатели, но таких тут нет. Просто не нужны такие. Так, бледно-оранжевый. Вот он. Бледно-оранжевый. И сейчас я одну секунду тут все покрашу.